ударом отнимать у него немножко жизни сил. Цикаво Шен он занимает позицию, так незручно, такое враждение Виталий иногда пробывать удары. удару, как то зараз. Сейчас, э, готовил атаку Брикс. Э, так, подкрадывался к Витали. И тоже же присек своей атакой. Э, Так, у Клинча тут попрацював Шеннон Брикс по Алнырках. Еще тут справа. На счастье, не получил. А тут прошел правый удар. у еще один. Потрясен, Брикс. Еще одна бомба. Да. При... Просто Має голова отлетает, после Если таких ударов Шеннон тримает. Да. и там смотрите, ждет, ждет. Так, Рисад Джанамах Есть час добывать еще на Брикса. Он тут не пропускал, как в ни одном стопоречьих трамваях Можно пробывать захист Шенна. Он розкоординований. разорънированный. Можно сказать, что в грохи. Да, Прилично вылетело сейчас Брейксу. Хорошо. Вот, э, периодически Италия сам будет на противоходы на навстр встречу дать пробивать. Разгромный седьмой раунд для Шена Брикса. Стал уставать. Так, близко до поразки. Так, за рефери может заполнить и бить. Еще одно звучание и врятовое Шена, здавалося, що рефері хотів зупинити бій, але ні. Зараз все залежить від команди американців, чи хочуть вони взагалі продовжувати, тому що ну, насправді вже Шен ледь, ледь тримається на ногах. Дуже важко йому. Він муче тримає удари, але чи зможе він продовжити. Да, ну вот, э, э, ну, помни, как бы, вот в этом детали кличко э, начало было непростым. Да и сейчас э, э, поймушься, потому что действительно близок был к э, нокауту. брикс тяжело стоял на ногах. И сейчас, в общем, конечно, э, здорово подсел. Подсели силы. Да, за разби принимаю однобичный характер. Майже каждый удар, вот. который выкидает Виталий, проходит. Надо ну, добивать сейчас. Треба, да. треба уже допрацьовывать. Все в руках Виталия. Сейчас, возможно, зря Виталий отпустил Брикса. Но, может быть, и сейчас отпускает. Не надо делать паузу. Далеко он Но... він его він не отпускает. як это... как говорят, на мушці Можно добывать, на самом Просто сейчас немає ничего другого, как добывать характеру и мужності Шеннона. Как он все это тримає. Стійкість просто неимоверная. Видно, что Виталий Кличко и сейчас э, хорошо разнообразился э, атаки Виталий Кличко. Э, стал начинать э, с туловища или э, добавлять в туловище после своей атаки. И а -а, Потрясён Брикс. Снова нога и... ноги. Ушел на Брикса. Дуже близки до, Надо... До строкового перемоги Треба добивать но надо да. 10 секунд до конца девятого раунда. Треба бить. Ледь тримаючись на ногах. Повертается Шеннон на свой путь. Ну, взагалі... Еще. Да. И, конечно, очень не мешало бы разнообразить, может быть, начинать с удара по туловищу. Добавлять левый левой боковой. Зараз Виталий просто как справжний хэт-хантер. Лише удары в голову. Про тулуб не думает. Продолжается, вот. продолжается Просто Шелла Брикса. Як він тримається, незрозуміло. Рефері зараз просто може зупинити. Ну Коротше, багато хто з Реферів вже зупинив би цей бій. Дорожай, дібний! І Анджон Луїс цього не робить. Розриває просто на шматки зараз Віталій, що не вибриться. Вау! Посмотрите. Вот та самая бомба Брикса. Да, я просто сказал, что шанс остается э, у Шеннона. Он делает попытки, очень редко, но делает. Клавы на зубы, очень опасно. Вот про клуб вспомнил э, Виталий, опустил э, руки. Тут вже на стрибку не виходить його, ще атакувати. Після ударів справа Віталію важко продовжувати атаку він змушений. Але час ще є пів хвилини 11-го раунду залишається. Заряженный на удар Виталий Битчевайс еще не все-таки хочет до строкового, И зараз також все для цього зробить. Самое интересное, что и, э, никогда раньше, по крайней мере, из последних боев не видел, чтобы кто-то пытался использовать. Тактика встречных ударов против Виталия Кличкова. Периодически у Брейкса это удается. Очень но... неплохой технический прием правый на встреч без замаху, але... но Кличко... а мы знаем, что Виталий да. тоже да. Також чудового удара, на когда пропускает. Не, не, зараз треба допрацьовувати Виталию. Как он это держит? Просто дивно. Да. что он вживал перед поединком, что он все это держит, я не знаю. Да, Одиночними правилами с дистанции попадает в подбородок Виталий Кличко и стоит борется. нужно, нужно, нужно добивать, вызывать, вызывать на встречной и проваливать его. Это просто неимоверно, фантастика. Шеннон Брикс не впаде, он витримает будь удар Виталия, это уже ясно. Хотя последние секунды, 10 секунд до конца поединка. Виталий, нужно же не Шеннона. И уже не удастся. Ні, не, не вдалося. Да. И это просто И фантастика. Ра -ра -растроен Виталий Кличко. И заметьте, дуэль нокаутеров окончилась без нокаута. Так, да. Ну, никто этого не ожидал. <coughs> В любом случае, Виталий Кличко чудово провел бой. Вбивающий Шеннона Брикса а в канвас рингу, але той выстоял. Да. Мы ждем ага. на оголошення результата, но тут все и так понятно. В принципе всегда было известно, что у Брикса крепкая голова.